как непривычно. Жесть. Бля, сидишь как-то высоко. Ну чё, раздай? Бля, он еще и стреляет. Это вообще ужас. Ой, ой, ой. Бля. Иди нахуй. О. Капец. Мне прям непривычно. Ну, заносит на песке. Интересно, он будет станьтить? Не будет. Не, ну реально, блядь. Сам посмотри, бля, у него отстрелы просто ебейшие. Он вообще люто отстреливает. Бах. Я тоже хочу такие отстрелы. Это люль. Ой, ну непривычно.